Bon les amis, bonjour. Alors, Davno Nibil, recette. Sevonia Boudit is Francia, Périgord. Castelnaudary, Yug Francia, le cassoulet. Cassoulet est à historia is haute Seredinevec, Kagdabil vaina stoliet. I Castelnaudary est à Gorod, forteresse, Kagbil mesne soldat, I Grajdan. Ibil protiv soldat anglican, Kakani zdial face na forteresse. Anini bilnichio couchet. Alors si Grajdan zabral stobil, I Anigatoville est autre sept, c'est Sévonia. Kaksie Cormidil, I soldat Castelnaudary, I Grajdan Castelnaudary, Ani Zachital Gorod, Kak Geroy, I apustil anglican soldat du Granitsa, Kak Bil Maladiat. C'est un chtonadav sigda dilat. Donc, recette Castelnaudary est à cassoulet, Sévonia Niboudit se gir gous et se nogi gous, confite. Потому что нету здесь. Или надо идти метро, и не всегда, и извинит, будет без. Alors, что у нас есть? Bon, масло оливки, конечно, препарат траву, хорошо, соль, перец, конечно, сухари, ce qu'on appelle donc сухари, это сухой хлеб, просто, whisky, соус, Felicita, ну, можно другой, конечно, но Felicita, соус томат, помидор. У нас есть фève, фève из биле фасоль. Это Catherine de Médicis, как она ставила мод на этот алимент, на этот предмет, Франция. Donc это все Средний век. Потому что это сухой. Alors сухой надо один ночь на вода, как гидратация, и потом на горячая вода полтора часа. Ну, уже готовил, можно купить, потому что будет помидор, соус помидор, можно купить уже все, тип gourmand тоже, продукт, фасоль и sauce tomate. Donc, Petrushka, Triluk, это на 4-6 человек. Это, например, 500 гривен, все, что есть тут, как можно спокойно кормить маленькие Франция, окно. Кабасу, просто, берите кашесо, не до салами, это мясо, это нормально. Два сосиски мяса, можно свиной, можно микст, но, пожалуйста, не куриной, я не люблю, это все ставить мусор. Сала, бекон, не жирный, пожалуйста, donc вот, видите, кусок, не жирный, d'accord, розмарин, пiment красный, деспелет, но нету тут деспелет, ну, это по-рож, 3 помидор, как будет для сос, 1 гус чеснок и 5 морковка, можно 4, как вы любите, или нет. И 1 килограмм фасоль. Хорошо? Идем дальше. Donc, тут продолжаем. На кастрюль ставим наш салат, ставим наш морковка и ставим наша кабаска. Чеснок. Чеснок мы уберем сердце, как здоров. Лист, розмарин, окей, соль, перец, траву тип Provence, добавим вода, горячая, voilà, до размер бекон. Voilà, хорошо, салат. Потом мы добавим тут больше половина наш перец красный, окей, и тут половина будет
сосиски и петрушка. Voilà. Итак, будет наша база сок для фасоль и на наш касуле. Встает наш сосиски, розмарин, так будет для декор, верху на духовку, так тоже будет для декор на духовку, так будет для сосиски, так чеснок без сердца, 3 лук, наш половина перец, 3 помидор. Готовы. Перец готов, лук готов, чеснок готов. Идем дальше. Пока тут все нормально, hein? Морковка будет вкусненький, с сок мяса, салат, вот так. Для sauce помидор, donc 3 помидор, как будет без кожи, и, конечно, наша петрушка. Пока тут все вкуснее. Вот так. Розмарин дает такой пахнет. Вот соус такой карамель, да, вкусненький. Опля, помидор без кожи. Петрушка не надо резать его с нож, потому что сразу оксид идет. Просто ногти, клак-клак идет очень нормально. Hop là, добавим соль, перец, траву Provence, вкусненький. Вот так, соль, перец, и траву. Voilà, просто. Тут наш кабасу, сосиски. Мы просто делаем дырки. Почему? Потому что очень жирный и не надо так жирный. Donc мы сделаем дырки, как жир будет уйти. И потом готовим на сковород с масла оливки. Donc тут для фасоль килограмм. Можно купить просто в банк, как это уже готов, или сокой. Соноче дезидратация на вода, дезидратация, да. Потом мы ставим 1,5 часа на вода. Но если в банк не нужно ничего, они уже готовы, когда мы занимаем соус, будет соус. Пока мы занимаем наш 2 сосиски, donc тут чеснок, еще тут наш помидор с петрушка и наш перец. Пока мы ставим просто немного масла оливки и лук. Voilà. Такой пахнет, мои друзья, вкусненький. Вот так. Сделаем немного карамель, потом добавим наш кабасу, сосиски внутри. Пока тут рядом очень нормально. Вот, смотрим, морковка. Не надо, как они очень, потому что потом они идут на духовку. Donc, вот, уже готов, видите? Уже нож идет сразу. И будем дополнить готов на духовку. Вот, как вкуснее смотреть такой. Donc, не надо, как они, как карамель. Мы сделаем просто место. Вот, и ставим наш 2 сосиски, как они делают дырки. Вот так. Voilà. Alors можно закрыть, но я не люблю закрыть, потому что делает конденсат. И конденсат на кухне это нехорошо. Кроме, если это немного блюд, как надо
so sauce. Tout, budim, sel et tatouj pateriat girnoi. Hein? Donc, pateriat girnoi, vous n'ayez moi astuce, magia, et adabavim, whisky, cognac, hein, kak kusninki, dabavim, hein, nibayus, hein, stavim doigt de la décor, garniture, hein, et tout, možna dabavit, what, kak bodit, nimnoga kusninki, dabavim, toj, nash piritz krasné, le piment de Cayenne ou d'Espelette. Tac. Et dabavim nash chesnok. Hein, tout de poj, pachimo, patamoshta ninada kakon garil. Voilà. Et tac, bodit, paka, hein, base de la sauce. Sauce, tout, kak bodim dabavit. Il chaud paste, il y sok, można pomidor, sok tomate. Voilà. Ça, kusninki, parnik, naïdroudia. Tout, so. Oftarim. Da, очень normal. Allez. Stavim la réserve. Hop là. So. Et tout dabavim. Voilà. Hop là. Hop là. Voilà. Petite parnette. Alors, il y a un bout de garit, donc la medline du coffre, la medline. Вот так. Вкусненький. А если вы видите, как будет делать шарик, видите, вот так. И будет течет, будет сок, как не горит больше. Вот так, соль, перец. Voilà, подготовил. Alors, видите, это очень жирный. Donc, как это жирный, не боюсь. Voilà, whisky. Итак, хорошо. Son жир будет гореть. Вот какой пахнет, друзья. Que ça sent bon. Voilà. Alors, что мы видим? Наш кабасу, они готовы. Вот. Все равно, если не так готов, важно, как они печут фри, потом они будут на духовку дополнить. Как это очень нормально. Но видно, они белые. Еще немного верки. Voilà. Bon, пока наш кабасу продолжает, мы уберем. Просто наш мясо туда. Voilà, en réserve. Hop. Hop là, réserve. Et тут у нас есть наш сок, наш помидор, наш траву, конечно, и чеснок, и перец, и так. Тут продолжаем немного. Voilà. Потом мы будем ставить на резерв наш два сосиски с другой мяса. Видите, как они красивенько. Вот, смотрите. Вот так, вкусненькие. Voilà. Et tout. Allez. En réserve.
Une et deux. Один, два. Voilà. Et тут ставим помидор, петрушка. Сразу. Voilà. Смотрите. Alors, соль, перец есть уже, помните? И траву, конечно, есть уже. Donc voilà, сделаем наш соус. Тут есть еще бульон, как мы будем ставить фасоль и потом наш соус. Voilà. На наш соус. Видите, как она красивенький. Добавим немного этот бульон. Вот. Voilà. Добавим на соус. Немного. Voilà. Ça s'appelle lier. Lier la sauce. Voilà. Хорошо? Voilà. Как это натурально. Смотрите, как красиво. Voilà. И пахнет. Франция. Так. Alors, мы будем добавить просто сок помидор. Вот. Voilà. Alors, добавим наш сок сразу. Видите? Voilà. Вот так вкусненькие. И тут наш соус продолжает. Voilà. Donc là, у нас вкусненький. Так. И на этот месте, где морковка, наш сок, томат, наш бульончик, как тут есть наш соус, тут мы будем добавить наш фасоль, белый фасоль здесь. Ok? Voilà. Donc тут мы будем добавить наш мясо встает, на соус. И voilà. Donc у нас есть наш морковки, наш траву и наш фасоль, и наш соус здесь продолжает. Вот так. И наш мясо. Когда один готов, второй почти готов, третий почти готов, и будем ставить все на духовку. Alors, как есть больше бульон, это не так важно. Можно добавить, например, вы субити дает. Вы знаете, яйцо на горячая вода, да, как они подготовлены. И с бульон, как соус, это очень вкусненький. Alors сейчас у нас есть так готово. Морковка, фасоль. Тут наш соус уже готов. Donc если наш соус готов, оп, libérez. Все. Voilà. И так дополнить. Супер. Voilà, смотрите. Вот так. Вкусненький. Окей? Я готовил до 10 человек, так я могу сам кушать все. Кто хочет гость, приглашу. Сейчас мясо. Donc, у нас есть наше мясо. Еще раз я повторю. Нету гус, конфит. Или надо готовить, но это очень долго, это история, как я не хочу, и не надо. И есть наш декор, розмарин, и еще один перец. D'Espelette, un poivron d'Espelette. Voilà. Готовим. Продолжаем. Вот, наш посуд, как будет идти на духовку. Наш мясо и так очень много
preparat garnitur na cassoulet. Donc, что можно делать? Можно на 2 раз. Посмотрим, что будет. Donc, ставим наш препарат просто, оп, здесь. Опля. И так, конечно, будет все на духовку. Вот так. Смотрите, как это вкусненький. Bon, как будет 2 раза, allez, не надо больше. Тут есть морковка, наш так, и тут полный. Voilà. И добавим мясо. Вот тут. Donc, мы ставим так, наш мясо, порезать, что встает тут, будет послезавтра. 2-3 дня. Наоборот, будет очень вкуснее через 2-3 дня. Вот. Тут добавим опять траву и наш сухари. Voilà. Будем добавить наш сухари. Alors, сухари это, voilà. Просто так. Будет делать как хрустада. Voilà. Соль, перец, траву добавим. Добавим, allez, 1 перец. Так. Розмарин, так, соль, перец, и будет на духовку, 30 минут, 45 минут. Вот результат. И ставим на духовку. Я думаю, пока будет на духовку, у меня немного виски. За ваше здоровье, мои любимые. Встает здоров. Ставим на 180-200 градусов, не больше. 20-40 минут. Вот, как блю-блю-блю, как все вкуски вместе, и как очень вкуснее. Вот на духовку. Вкусненький, красивый. Вот так готов. Как девушки, а нежнее надо. Вот, смотрим еще. Готов. Делать как кожа, видите, вверху. Поэтому надо бить этот сухари, как делать как хрустада. Вот, сосок. И là, это вообще готово. И вот результат, мои друзья. Пахнет, я не мог передать. Но по цвет, по вкус, по как это готов так. Смотрите кожу, видите кожу? Вот, этот кожа, видите? Вот, так это хорошо. Это как мука из фасоли. Она очень, смотрите, и вкуснее пахнет. Для этого надо, оп, маленький бокал шампань, холодно, для здоровья, всегда. Вот так, мои любимые. Я так люблю вас. Делайте эту рецепту. Она недорогая. Видите, на 3 часа вы сделаете. И у вас есть тут и еще на 500 гривен. Donc, это почти на 8 человек на 1 вечер. И еще есть еще чуть-чуть завтра, как будет еще вкуснее. Allez, желаю вам хорошо. За ваше здоровье. Люблю вас. И продолжаем дальше. Люблю. Bon appétit.